Я что-то не, ничего не понимаю, а зачем меня это все э, убивал всех там, резал там у себя прямо надо? Прям. Дальше потом пропала память и пошла поехал. Вранце 22 черня 2024 року в Видеополе по, у будинку номер 28 по улице Театральная выник конфликт между двумя Александрами. В результате конфликта одного Александра с ножевым поранением было доставлено до лекарни, а другого до полиции. Так это вы потерпели с Театральной 28? А что у вас там произошло? Если ты куришь, угости папиросы. Не, я не курю. А? Так а что у вас там было? два? Можете дальше потом уже пропала память и пошло поехало. Кто распущал драку? Как сюда? Драку? Да. Ну что, с ума сошли? Ну вам, э, не у нет. вас есть ножевые поранения на шее. Да. Ну, Драки не было, Пили ты еще. А на вещи вас он ножом ударил? Не знаю, приятель. Там нельзя обосновать, честно сказать. Как пацаны в лицу. честно сказать. Ключики положил? Очень вас уважаю. Я что-то не, ничего не понимаю, а зачем меня это все щил? Меня зовут Лючник Александр Іванович. вас доставили з якої причини до поліції? Э, убивал всіх там, резал, там у себе прямо на дому. Буравлів Олександр. А я не знаю такого, тому що я знаю, що Буравлів це мій знайомий повар. І я його не нажав, не різав туди-сюди і все нормально. І ми з ним э, сиділи і, общались, і все. А, хлопцы, да. честно слово, я даже глаза не могу открыть, потому что мне забрызгивают там какой-то черемуха или какой-то херня. Я старый военный, я не знаю, я не мог глаза открыть, потому что у меня у меня слеза. А хлопцы там веселятся с немцами там или с кем-то, я не знаю. Дали бы немца, я бы с ним поговорил. И шведи, дочки, еще широкоплечи Там подбегала какая-то адвокатша там туда-сюда женщина. Я говорю успокойтесь, успокойтесь туда-сюда меня забирают, непонятно за что. Кого-то убил и зарезал. Я никого не убивал, никого не резал, я никому не знаю вообще, о чем происходит этот разговор. Да. Но так получилось. Следствие покажет. Покажет в том, что где-то кто-то кому-то был неприятен, скажем так, неприятен. То есть показал себя с плохой стороны, но с поножовщиной. Или с удушением, я вообще не знаю, что, что, что это такое. И я тут причем. Ну, может быть, я и маньяк. Бог его знает. Скрытый. Но это ж никто не доказывал, что я кого-то зарезал, убил или все остальное. Или послал нахрен, а собачка-то у меня рядом есть. Она переживает, почему папы нету. Но же, то не маньячка, я не знаю. Я она головная на сегодняшний день. И я один. Я не живу. С женщинами уже пять лет. И я никого не трогаю, туда-сюда есть, там друзья моряки приходят общаться. А что дальше, я не знаю, это не ко мне. Не ко мне. Не живу ни с кем, чтобы не трогать свои эти общения и все остальное. Я ни с кем ничего не делю. Мне папа покойный сказал, сынок, тебе надо найти женщину. Я говорю, не надо мне никто. Потому что это будет информация, это будет скандал. Мне не надо ничего. Мне никто не надо в жизни. Больше. На сына работаю. Младшего. старшего уже, слава богу, Вот, Помогаю как могу. Ну и все остальное. И не, мне большего не надо.